Всем привет! Во время работы двигателя образовался какой-то подозрительный стук. И непонятно откуда идет. Или с гура, или с подголовки клапана. То есть как-то не определяется. Уровень масла двигателя и в бачке ура в норме. Что за стук, непонятно. Сейчас заведу, посмотрим. Послушаем. Даже отсюда слышно. Таким образом, я потратил около получаса на поиски источника исходящего стука. Уже только что не передумал, что же это может быть и в какую сумму может мне это вылиться. Скидывал ремень, проверял люфт в подшипниках гура и генератора, но все было в идеале. Но когда я решил полностью скинуть ремень, в общем, смотрите сами. Около полугода назад решил поменять ремень, но из-за высокой стоимости оригинала решил сэкономить и приобрел более дешевый неоригинальный ремень. И вот спустя полгода, смотрите, вот что произошло с ремнем. Весь порепался, полопался, и даже в одном месте образовалась вот такая протертость в ручейках, из-за которых и происходил стук биения по шкивам. Последствия полугодовой эксплуатации ремня. Вот она фирма, в которой я выписывал этот ремень. Хорошо, что вовремя заметил, услышал стук, дабы потом бы этим биением разбило бы подшипники и пришлось бы ремонтировать. И хорошо, что ремень не оборвался, мог бы тоже наделать много беды. Как чую одним местом, старый ремень не стал выбрасывать и даже положил его в багажник, возил его с собой. И будучи вне дома, я поставил старый ремень, и теперь мотор работает как прежде. Как говорится, скупой платит дважды. Надеюсь, мое видео послужило вам хорошим уроком.
Учитесь на чужих ошибках, дабы не совершать свои. Но у меня на этом все. Желаю всем удачи на дорогах и пусть ваш мотор радует вас своим приятным звуком.